День добрый, меня зовут Валерий Василюк, и я являюсь основателем студии каминов Камео. Специализация нашей компании – это современные камины по индивидуальным проектам. Мы находимся в выставочном зале компании «Гаврилов и сыновья». И рядом со мной две каминные топки, современные большие топки. Здесь не до конца все сделано, потому что это выставочные модели и по сути работают на стенде. Но на них я могу очень хорошо объяснить очень интересный критерий. Критерий, который позволит из многообразия всех топок сделать правильный выбор. Правильный выбор для владельцев современного камина. То есть те владельцы, которые хотят получить эффективность, классную эстетику, хотят легко регулировать, ну и по сути иметь надежную, безопасную, современную топку. Выбираем камин, даже не камин, а одну из составных его частей, то есть каминную топку. Мы сталкиваемся с очень неопределенным выбором, что на рынке представлено больше 50 производителей, и у каждого производителя в среднем модельный ряд это 20-30 топок. В этом хаосе, то есть порядка 1500 моделей, я реально теряюсь, и я не знаю, как мне выбрать каминную топку для камина. Но есть один очень интересный фактор, и этот фактор по сути может убрать 90% ширпотреба, который присутствует на рынке. И этот критерий называется очень просто. Этот критерий называется современность. Соответствие каминной топки одному простому требованию, современным нормам, какие есть. И если мы по этому критерию начинаем отсеивать те варианты, те выборы, которые у нас есть, то мы, по сути, можем очень легко определиться с нашим выбором. Каким все-таки критерием будет обладать камин, именно современный камин? Первым делом это герметичность топки. Для современной топки герметичность один из очень важных показателей. Это влияет и на температуру, которая там, и степень сгорания дров, и на эстетические возможности, которые мы получаем от камина, и на тепловую эффективность, и на эмиссию, которая считается по выбросам в атмосферу. Все это будет влиять. То есть первый – это герметичность, фактор, который будет влиять. Второй фактор – это наличие футировки. То есть современная топка оборудована футировкой, то есть по сути двойной корпус. То есть первый корпус мы имеем стальной или чугунный, неважно, но мы всегда будем иметь внутренний корпус, который по сути называется футировка. А следующий момент, который мы имеем в современных топках, мы имеем подвод воздуха с улицы. Этот воздух распределен у нас в несколько зон, и это очень важно. То есть идет в процессе разгорания дров должен поступить в нижнюю часть камина, а когда уже разгорается, мы воздух направляем в другую зону, то есть по сути так называемый вторичный воздух, чтобы более полно сгорал огонь. И это необходимое условие для работы нашего камина. И когда мы вот эти факторы объединяем, то мы приходим к тому, что очень простому следствию. То есть следствию вот этих простых факторов, то есть герметичность, наличие футировки, она же приведет к достаточно высокой температуре внутри топки, более полному сгоранию топлива, то есть более эффективной работе. Дальше подача воздуха с улицы и распределение этого воздуха в несколько зон приведет к тому, что наш современный камин будет иметь показатели. Первый – КПД выше 80%, то есть это для современной топки порядка там 80-84%, то есть в этих процентах у нас будет высокий показатель КПД. Дальше мы будем получать практически всегда очень маленькую эмиссию, поскольку в европейских нормах это очень важный показатель для выброса в атмосферу, поэтому считается показатель выброса СО. И этот показатель, чем меньше, тем лучше. И современная топка нам это обеспечивает. Следующий показатель, который будет влиять на красоту, это достаточно высокая температура. И когда там температура порядка 500 градусов, мы будем иметь и чистое стекло, и мы будем иметь чистую футировку. А следующий момент, который влияет, мы получим очень классную регулировку. То есть мы можем
очень четко отрегулировать температуру. И мало того, что температуру, мы можем отрегулировать условия горения топки. То есть сейчас она горит в интенсивном режиме, мы можем поставить в средний или топку поставить в режим немедленного горения, такого с малым количеством воздуха. То есть насколько легко топка будет откликаться на регулировки горения. И это будет очень важно. Регулировкой воздуха я добиваюсь изменением режима горения. И топка достаточно легко, с интервалом в несколько секунд, откликается на эту регулировку. В современной топке это как бы необходимость. И это необходимое условие. Потому что регулируя подачу воздуха, мы можем регулировать уровень горения, то есть тот, который нам необходим. Эффективность, максимальная эффективность от топки будет распределяться, если это конвективная топка, это 30% через стекло, 70% на корпус. И современная топка может быть модифицирована, то есть она по сути может стать таким инструментом перераспределения тепла. То есть может быть второе стекло, которое позволит нам более близко находиться возле камина, комфортно находиться. То есть излучение через стекло будет меньше. Перераспределить на корпус или передать, как нам необходимо, температуру в теплоаккумуляцию, если это есть. То есть будет предусмотрен еще модуль, который будет связан с теплоаккумуляцией, то есть с сохранением тепла. И вот эти все факторы будут соответствовать именно современной классной топке. Но есть вторая категория, вернее, если мы говорим о современных топках, это белая сторона. Но как у нас все бывает всегда по дуализму, то есть обратная сторона. И если мы с белой стороны переключаемся на черную сторону, и когда мы переключаемся на черную сторону, то мы сталкиваемся с моделями топок, которые морально устарели. Вернее, они не морально устарели, а они устарели технически. В основном это чугунные топки, которые продаются или в интернет-магазинах, или в гигантских строительных супермаркетах. Чем они отличаются? Они практически всегда имеют один корпус, у них нету подачи воздуха с улицы, у них воздух идет из помещения, и этот воздух заходит через колосниковую решетку и через зольник. Этот воздух, попадая в топку, уходит вверх, и за счет того, что эта топка не герметична и регулировать ее по сути фактически невозможно, у нее присутствует шибер. То есть практически всегда в несовременных топках вы увидите шибер. И шибер будет являться возможностей регуляции, потому что по сути она работает, как она захочет. То есть там будет зависеть от воздухообмена, который у вас в помещении, от тяги еще. И вы шибером будете пытаться ее задушить, то есть по сути придавить выход дымовых газов, ограничить поток дымовых газов, чтобы хоть как-то повлиять на горение в топке. Такая топка. Еще, конечно, уже у нее конструктив, она небольшая, и она, как всегда, у нас идет обманкой. То есть у нее идет корпус, и этот корпус расширяется. И когда этот корпус расширяется, то есть вы его, если посмотрите сверху, получается так, что дверца достаточно широкая, а сама камера небольшая. Мы имеем как раз, если мы эксплуатируем ту топку, которая была, по сути, устаревшая, мы имеем низкий КПД. Этот низкий КПД, по сути, вы всегда можете увидеть во французских и польских топках, в основном чугунных. Там показатель от 65, там 70, до 75 практически всегда этот показатель. Эмиссия выброса дымовых газов там практически всегда зашкаливает, поэтому она практически всегда не указывается. А если она указывается, то надо понимать, что это две разные цифры, заявленная и реальная. И за счет этого можно увидеть эти топки по дымоходу. То есть, когда вы выходите и видите реально черный дымоход, засаженный снаружи, то есть вы можете понимать, что эта топка устаревшая. Что в этих топках еще есть? Регулировка горения не влияет. Вы можете придушить только шибером, то есть шибер как единственная регулировка именно в этих топках. Поэтому шибер будет практически всегда в наличии в этих топках.
И, соответственно, размеры будут всегда ограничены. То есть, вернее, сам корпус топки сконструирован так, что визуальная дверца будет всегда шире, чем сам внутренний корпус. То есть там достаточно небольшая топка. Она не имеет монтировки, то есть по сути какого-то двойного корпуса, и вот такая небольшая. По сути, если вот так вот суммировать это все, это как автомобиль, ну, класса там ВАЗ-21, 0.1 или там шестерка, который плавно перекочевал в 21 век. Если мы здраво в сегодняшнее время, в 21 веке захотим купить автомобиль, мы ни при каких обстоятельствах не купим ни копейку, ни шестерку. Но в каминах мы покупаем, потому что мы не понимаем технической разности. И покупая, приобретая такую топку, по сути, мы сталкиваемся с теми же проблемами, как со старым АвтоВАЗом. То есть первое, мы по сути мало влияем на ее жизнеспособность, на ее надежность. Мы, по сути, много времени тратим на ее регулировку, на какую-то модификацию. И мы, по сути, свое время тратим на это устройство. И, соответственно, оно неэффективно, потому что количество и тепла, которое, то есть более эффективное сгорание в современных топках, а в тех топках несовременных, устаревших, технически устаревших, мы этого всего не добьемся. Дальше мы сталкиваемся с одной очень простой вещью. Практически всегда все не останавливаются на достигнутом и считают так: есть белое, то есть современные, то есть топки, которые соответствуют европейским требованиям, и по сути есть топки, которые морально устарели, не морально, а технически устарели. И все думают так: есть белое, есть черное, но практически всегда все пытаются сделать компромисс. И компромисс бывает из-за чего? Когда мы выходим на тот уровень, когда по сути псевдосовременные топки. И эти псевдосовременные топки очень легко определить. Если мы сталкиваемся с псевдосовременными топками, мы сталкиваемся с таким выбором, который делают маркетологи. Маркетологи делают очень простой выбор, как бы нам выбор без выбора. Они предлагают: а давайте чугунную или современную, или там с вторичным дожигом, или еще. Но тут надо понимать, что псевдосовременные топки будут устроены как устаревшие, технически устаревшие, но их будут пытаться продавать как современные. И как вот именно вот эту вот серединку отличить? А отличить очень просто. Отличить можно по каким критериям? То есть если это будет топка псевдосовременная, если это чугунная топка, там будет, конечно, уже кроме одного корпуса, уже будет попытка сделать корпус двойной. То есть будет устроена или задняя стенка, какой-то, то есть плита, которая будет уже как бы являться а-ля футировкой. Или в эту футировку попытаются вставить вермикулит, или попытаются шамот туда вставить в эту чугунную топку. Или еще какие-то боковые невысокие части. Но опять же, эта топка останется не герметичной. В эту топку попытаются сделать подвод воздуха с улицы. Но когда мы посмотрим, там будет маленькая узкая щель, которая, ну, по сути, не даст большого объема воздуха. А следующий фактор, который будет присутствовать в этих топках, это вроде бы горение в разные зоны. То есть могут быть подача воздуха и через колосники, и может быть стоять дырочки на задней стенке. И они это будут называть, по сути, как бы вторичным дожигом. Они могут его называть, как некоторая компания, одна есть шибко умная, даже третичным воздухом, но от этого как бы не повлияет. То есть чуть-чуть воздух будет перераспределяться, но так как он не соответствует, опять же, тому объему и в том количестве, как он идет на вторичную регулировку, то есть и первичную снизу, и вторичную в зону там, где не догорели, где огонь не догорел. И вот этот фактор будет на что влиять? Будет влиять на то, что, опять же, регулировка может быть шибер, но его может и не быть. Там будет попытка уже одним, двумя, тремя регуляторами вроде как регулировать. Но по сути оно все сведено к одному. К потоку воздуха, который идет из помещения в топку на горение.
и попытка отрегулировать горение, опять же, шибером. Там может быть появиться регулировка на горение типа а-ля йотл, то есть планка с двумя стаканами, которая подает воздух. Но по сути это не поменяет, потому что топка будет не до конца герметичная. То есть уплотнительный шнур, который есть вокруг дверцы топки, он будет не до конца прижат к топке, и это будет влиять на то, что будут идти подсосы, и опять же будет организовываться так, что за счет подсосов будет оставаться небольшой проем, через который виден огонь, а все остальное это пламя, которое не просто не выгорело, а черное напыление вокруг топки. И это можно увидеть на топках и на достаточно большом количестве моделей. Следующий такой фактор, который практически всегда на чугунках, и он же останется на псевдосовременных чугунках, это ложные размеры. То есть, поскольку все продается по большим размерам, а оно продается как? Широкая рамка, дверца, а сам корпус вовнутрь будет сужаться. То есть, вроде бы она 70, а когда вы туда вовнутрь посмотрите, она там 50 будет. И практически по такому принципу. Даже может поменяться не просто дверца, а она может быть современная. Шелкография еще идти по периметру. То есть, современная такая стеклянная дверца. То есть на вид, как всегда, то есть смысл там в чем? Самое главное, то есть устаревший продукт, упаковать его красиво, чтобы подать его за современный. И поэтому вот эта вот псевдосовременность практически всегда будет показана. И она будет показана через маркетинг. Там компании тратят достаточно много времени, усилий, энергии на то, чтобы продать, разрекламировать эту марку, разрекламировать эту модель, но по сути она не соответствует тем нормам. То есть заявленное не соответствует действительности. И вы попадете по сути в такую категорию экспериментальных топок. Когда вы перейдете в категорию от чугунных в стальные топки, то вы там ошибетесь с вероятностью, наверное, 95%. Почему? Потому что, по сути, это экспериментальные топки, где корпус стальной, внутри существует не шамотная футировка, или, если шамот, то очень тонкий, но в основном там или вермикулитовая будет футировка, или бетонная, она называется литьевая керамика, литьевой шамот, еще, то есть суть она не меняет, но выглядит она красиво, то есть на поверхности достаточно такая глянцевая поверхность, которая будет выдерживать, как заявляют заказчики, как заявляют производители, достаточно высокую и температуру, и повышать надежность топки. А дальше будет современный регулятор подачи воздуха, как всегда, но этот регулятор, по сути, не регулирует первичную и вторичную подачу воздуха, и они так себе работают, так себе. Дальше у них, как всегда, будет наличие воздуха с улицы, и, соответственно, заявлены достаточно большие проценты КПД, и небольшие показатели эмиссии, выброса СО в атмосферу. И когда вы смотрите, вы сталкиваетесь с тем, что вы не можете отличить вот это псевдосовременные топки, а по сути экспериментальные топки от современных. И вас угораздит к тому, что вы купите ее, а разницу вы увидите только в момент эксплуатации. И это самая большая проблема, которая существует в каминах. То есть вы приобрели, по сути, псевдосовременную топку, экспериментальную, такую вроде бы новую, модерновую, но она не соответствует тем требованиям, которые есть. Экспериментальные топки, они не до конца технически продуманы. То есть вы можете купить топку с гильотиной, но при этом гильотина может в какой-то момент на разогретой топке подклинить. И пока она не остынет, вы ее никуда не вернете. Современная футировка
тонкая шамотная или из литого бетона, или там керамики, или из вермикулита может привести к тому, что она лопнет и просто рассыпется. Она будет в трещинах или приведет к тому, к ее рассыпанию. И опять же, вы это все увидите на одном простом примере, только эксплуатируя топку. То есть не эксплуатируя, вы вот эти все моменты не сможете прочувствовать. И, конечно же, если это касательно угловых топок, экспериментальных, скажем так, псевдосовременных, у них приводит к тому, что их будет выкручивать, и, соответственно, они будут, ну, даже если у них стекло не цельное, оно приведет к тому, что щель это будет где-то больше, где-то меньше, и к потере герметичности, ну и, соответственно, все показатели просто съедут вниз. Если мы будем сравнивать топки по критериям каким-то, по критерию, например, цены, то мы попадем в просак по одной очень простой причине. Потому что в каминах нет прямой зависимости между ценой и качеством топки. То есть, по сути, мы можем задорого приобрести, по сути, технически устаревшую топку. И это для каминного оборудования, для составных частей камина очень большая проблема. В Австрии всегда идет стоимость продукта, и этот продукт связан еще со стоимостью эксплуатации. То есть, если высокая цена на продукт, то на эксплуатацию достаточно маленькая цена. А если цена продукта, ну, по сути, продукта небольшая, то в эксплуатации он достаточно большой. И если мы выбираем камин где-то на 10 лет, то мы сталкиваемся именно с такой вот проблемой. С проблемой того, что мы не будем за 10 лет перестраивать второй камин. Как выходить из этой ситуации? Из этой ситуации, конечно, вы можете выйти только по одним очень простым способом. Это тем, что вы найдете достаточно квалифицированных специалистов или консультантов, которые вам объяснят, по сути, разницу между современными топками, между топками технически устаревшими и, по сути, псевдосовременными, которые маркетологи пытаются засунуть, ну, в красивую упаковку, но, по сути, они или технически устаревшие, или не соответствуют тому, что есть. И, по сути, нам лучше выбрать современную каминную топку, которая будет соответствовать, по крайней мере, тем требованиям, которые есть. И за 10 лет эта топка морально и технически не устареет и будет мало того, что нам давать эстетическое удовольствие, будет приносить нам максимальное количество тепла, нас будет всегда радовать.